я попрошу вас если можно дать информацию внести ясность вопрос очень серьезный и фракция регионов обеспокоена вопросом значит за скц есть хранилище где хранили хранится бытовые отходы это бывшего завода Электрон, Южного радиозавода. И на сегодняшний день начались движения там. Значит, кто-то желает взять в аренду это захоронение и со всей Украины или со всего мира свозить сюда всевозможные отходы. Мне кажется, что этого ни в коем случае нам нельзя допустить, потому что желтые воды ⁇ это город, это не помойка. Это не захоронение каких-то бытовых отходов. И, потому что уже какие-то разрешения или движения какие-то были в Санпидемстанции. Э, то хотелось бы ясность, чтобы вы проинформировали нас и наши действия дальнейшие. Значит, действительно, там находится э, полигон промышленных отходов, не бытовых. Причем э, он недостроенный. Введена была в свое время первая очередь. Развитие его позволяет э, достраивать и захоранивает там вещества э, третьего, второго и первого класса опасности, но уже выше не не бывает. Э, строил в свое время электрон для нужд электрона и э, Юрза. Э, Захоранивание там он называется э, <coughs> полигон промышленных неутилизируемых отходов. Значит, захоранивали они там шламы от э, электролизных ванн там. Хромирование, цинк... А? С, с гальваники, да, в основном. Ну, было там и ветошь, протирка, с цехов там регулировки, вот такое. Потом оно было пущено, была дорога туда, оно было огорожено, там было КПП, там было освещение, все. Потом, когда вот это все произошло, значит, за него забыли, плюнули, ни дороги нет, ни ограждения нет, света нет, там кто-то даже умудрился полезть и поднять, сорвать плиты. Вот это литые железобетонные емкости. Там было захоронено где-то 230 тонн, ну вот таких вот отходов. Вот этот туда полез в свое время. Вот принадлежит оно электрону. Электрон, вы понимаете, он ликвидируется все, и это государственное предприятие. И решением кабмина оно передано для Поводження, что не будешь там делать, государственному предприятию «Экоресурс». Есть решение Кабинета министров. «Экоресурс» – это государственное предприятие. Чем они там будут пока заниматься, это можно только догадываться. Я, я тоже могу сейчас много рассказать, опыта у меня как бы жизненного достаточно, чтобы я мог бы предположить, что там будет происходить. Вот. Пока ничего не происходит, пока они… Не немножко облагородили территорию, дорогу э, как бы пробили туда, э, охрану поставили, какие-то такие подготовительные. Обращаются к нам э, за вопросом оформления земли, вот, но это государственное предприятие, вот, то разрешение дает областная рада, вот, будут они там заниматься. Э, то есть государство передало государственному предприятию государственную собственность. Что будет? Естественно, наверное, будет использоваться по назначению. Назначение захоронение неутилизируемых отходов. Проектом это все предусмотрено. Я против этого, вы должны знать, я торможу это как могу, как городской голова. Но, но как я могу? Задерживаем эти все работы, потому что действительно. Если бы у нас на предприятиях Возвока, допустим, или там Гарант Метиз Инвеста, или э, Восток Руды были отходы, там второй, первой категории опасности, нужен был, был такой полигон. У нас на территории города таких предприятий нет, чтобы были вот такие вот отходы. Значит, надо, можно предположить, что их будут привозить. Надо это нам? Я считаю, не надо. Кто-то должен им заниматься. Вот занимается государственное предприятие. Я не хочу, чтобы у нас это Я хочу, чтобы его или рекультивировали, или вывезли все оттуда, вот, да, и, и, и все, что угодно, и забетонировали. Ну, я думаю, так не будет. Вот, вот ситуация. Чтобы вот чтобы не завозили, да, хотелось бы. Хотя, если так вот вникнуть, разобраться, все. Оно построено в советское время, построено так, там бомбой не возьмешь, а там Но ну, тем не менее. Махать руками, писать баннеры и там еще что-то, это делу не поможет. Сейчас пойдет запрос народного депутата, а потом мы с вами сессионно сделаем запрос. Пока ничего не происходит такого. Пока объект брошенный и опасный, государственное предприятие взяло и что-то там делает. Его же нельзя было бросать. Пока вот что происходит. Это просто домыслы такие, а что может быть? Понимаете? Но с ним же что-то надо делать. Ну вот пока вот это происходит. Жители микрорайона Буденного 70-80. Там в этом районе от дома 76 до дома 72 в свое время провели ремонт замены теплосетей. И после этих ремонтных работ произошло, что туда невозможно проехать ни к 72, ни к 76, ни к 74 дому. Там находится магазин. Туда не проезжает ни скорая помощь, ни пожарка не может проехать. Движение началась по спортивным городкам, по детским городкам и тротуарам. Я прошу дать указания, этот сюжет уже показывала и телевидение, что там находится. Я прошу дать вам указания, чтобы навели там в этом отношении порядок. По тем трем домам, которые там находятся, и которым сейчас нет подъезда, подъезд там есть, но идет просто через арку дома Дзержинского, 15. И по спортивному городку? Там нету спортивного городка, так скажем. То, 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 что от него, от него давно осталось. Вопрос основной в том, что предприятия не хватает средств на проведение ремонта. Конкретно по этим трем домам долг жителей, там счетчики стоят, там пришли на встречу, поставили все, что можно. Ус, услуга там оказывается качественная, вопросов по некачественному оказанию услуги нет. Но там есть долг по трем домам порядка 700 тысяч. Я просто, пользуясь случаем, обращаюсь и к жителям этих трех домов. У нас много ям по всему городу. Предприятие подготовило список, исходим из того, если, например, в старой части города есть несколько домов, которые, по которым проводились ремонты, и там у людей идет переплата, переплата потом, то мы, наверное, все-таки будем проводить в первую очередь ремонтные работы там, где имеется переплата у людей. А за 600 тысяч, вы понимаете, предприятие можно поменять, поставить нержавеющие трубы, уложить плиткой весь двор и посадить цветочки. И больше туда никогда не заезжать. Погасите эти за 600 тысяч. Платить сейчас первый год в этом году, наверное, благодаря работам юридических служб киевских, заплатили 109%. 109. А в прошлом? В прошлом? В прошлом было меньше 90%. Электроприборами отключил электроэнергию. Даже не поинтересоваться, наш реабилитационный центр оплатил электроэнергию или нет. Теперь я видела передачу о том, что у нас в городе была Наталья Кучугура, по-моему, я правильно называю председатель антимонопольного комитета Днепропетровщины, что ли, вот она говорила, что желтые воды никогда к нам не обращаются ни с какими вопросами. Я подумала, Анатолий Владимирович, может быть, есть смысл обратиться в антимонопольный комитет? Почему? Потому что суть была же не в том, что не прошли, суть была не в том, что не заплатили за электроэнергию, а в том, что эти платежи не прошли через казначейство. А если бы не проплатила, допустим, СМСЧ-9, не прошли бы эти платежи, и люди были бы, находились во время вот этого отключения, шла бы операция. Что бы тогда было? Понимаете, вот этот вот момент, конечно, меня как-то он встревожил. И я думаю, ну кроме того, что мы разводим руками, что вот казначейство не проплачивает, и мы ничего сделать не можем, может быть, надо какую-то, ну я не знаю, воспитательную беседу, что ли, проводить с этими организациями. Не второй вопрос у меня. Не вопрос, вернее, а предложение. У нас работает специальная комиссия. Мы ну, называем как-то или присваиваем звание «Свиточ Року» в каких-то номинациях жителям города. Я уже как-то однажды выходила с этим предложением, учитывая, что на носу э, новый 2014 год. У меня есть предложение. Может быть, возле здания исполкома или где-то в другом месте э, установить все-таки такую доску, на которой бы были фотографии вот этих наших свиточей року, э, людей, которые являются лучшими по своей профессии. Вот как было раньше, в советские времена, ну так называемая доска почета. Где-то по телевидению прозвучала эта, фромар, эта, эта информация, ну и все. Кто видел, кто не видел. А это люди действительно достойные. Пускай бы в течение года бы информация об этом фотографии человека где-то бы провисела. Два вопроса. Первый вопрос это касается 50 лет комсомола 1. Было дано поручение балансодержателю убрать трубу вытяжную значит, ну, от так называемого стоматологического кабинета. Но до сих пор ее никто не убрал. Хочу отметить, что по моим Значит, данным. Там находится высокочастотная установка, а сами понимаете, что высокочастотная установка требует определенных э, условий ее содержания, экранирования стен, ну и прочее, прочее, прочее. Вот. Поэтому, еще раз говорю, никто никогда там, да, никто там никогда не разрешал производство, нет никаких по этому поводу проектных решений, и до сих пор труба, значит, там это находится на нашем, я имею в виду, громады, значит, доме. Это, я думаю, что не совсем правильно. Не спросясь у громады, да, давали поручение Пжрео, значит, чтобы они его убрали. Было такой ответ. А они не партизаны, они балансодержатели. Они балансодержатели. Значит, Людмила Филипповна, надо туда санстанцию направить. Нет, подождите, давайте вместе с милицией, с участковым. Что значит не запускать? Тем более, поэтому с Катаренко я знаю. Его, по-моему, лицензии лишили, и он что там, все равно... Анатолий да? и... Владимир у меня депутатские обращения к вашему заместителю, Алию Федоровичу, я его передам ему. На словах хочу пояснить. ПЖРУ по обслуживает ваши 450 с лишним домов. Во многих домах зачастую случается то ли по нерадивости жителей, то ли по другим каким-то причинам. Значит, забиваются канализационные стоки. По для прочистки канализационных стоков дел поступает очень просто: Сделает эти сбросы в подвал, забывая потом его все это дело прочистить, убрать, э -э санобработку -сан -сан сделать и так далее. В результате, знаете, что происходит? Вот и сейчас в очередной раз ко мне обратилась уже второй раз и на Заводская 6 такое было, сейчас крапутки на 17. Люди обращаются, что вонь в подъездах стоит невыносимая. Я обращаюсь к Павлу Владимировичу, который здесь, здесь находится. Значит, неужели сложно запретить сбрасывать в подвал? Сделать аварийные емкости. Если надо, сбросить. Поднесли туда, сбросили туда и вывезли. Не спускать это в подвал. Я думаю, это ну, несложно, и большого ума для этого дела не надо. Мы приводим это дело все к тому, что люди жалуются, жалуются и жалуются. Давайте мы их приведем. Ну, я думаю, что у каждого э, из депутатов такие случаи были. Но неужели нам сложно это дело все придумать, как это делать? Авария случилась. Ну, так... С канализацией вытаскиваются тряпки, всевозможные предметы, происходит забивание. Значит. Вот данной ситуации, что вы рассказываете, когда топит людей на первом этаже и квартиру заливает фекалиями, значит, это единственное, наверное, решение правильное, когда спасают имущество граждан. И тут, конечно, не на, на те меры, которые они не пользуются, так сказать, популярностью в данном случае. Но спасать человека, спасать его имущество, квартиру от затопления, наверное. О емкостях, о которых вы говорите, это надо подумать. Но для этого надо емкость эту иметь, емкость надо возить, надо придумать эту, сказать, взять на вооружение этот вопрос. Но когда спасают имущество людей, то проще, наверное, затопить подвал, немножко скинуть это со мной до реализации. Но вся вина на пользователях... До мене як депутата звертаються люди з старого району міста. От тут є, розділились у них бачення на майбутнє кінотеатру Мир. Я вже пам'ятаю, на, на минулих сесіях це питання підіймалося. Люди звертались, що вони проти будівництва там в цьому приміщенні супермаркету АТБ. Ось вони знову принесли свої підписи. І Принесли люди те, что за АТБ, свои подписи. То есть хочется ну, роз'яснення то разъяснение для людей, потому что каждый дня приносят ці подписи. Я не знаю, что им реально чи планується, там или планируется, чи не планується. Ну, тут сложно говорить. Если вы видели, перед этим в мир, уже когда перед ним заходить, стояла вот такая лобода. Вы видели, да, на ступеньках? Вот если там ничего не будет, ну, завалится. Если будет магазин, может, лучше будет, да? Вот. А там хозяин есть. Если, если, бы были мы с вами хозяева, мы бы что-то там решили другое. Но там есть хозяин, оно частное. Вот. И Плохо или хорошо, магазин э, АТБ может быть плохо, а потом, когда он там будет, население очень понравится. Потому что АТБ это магазины достаточно дешевые, а там живут в основном такие пенсионеры, не очень богатые люди в тех районах. То есть, может, и так будет. Но пока до э, реализации этого проекта ничего не дошло. Пока разговоры.